Эра огня 4, костер в ночи, Василий Криптонов. Сбылись мечты Мартигара. Огненное проклятие больше не висит над ним. Он свободен от всех, кто пытался его использовать. Мир спасен от огненного апокалипсиса. Кажется. И более того, рядом сразу две горячо любимые жены. Казалось бы, живи да радуйся, но вот незадача. В первой же встречной гостинице происходит таинственное убийство, городу угрожает крупномасштабное нашествие лягушек-людоедов, а в арендованном доме обитает призрак. И это не говоря о том, что клан Воздуха, стремясь найти Мартигара с его спутницами, готов развязать большую войну с кланами Земли и Воды. Заканчивается обманчивое затишье. Ставки возрастают. И скоро за свое право на жизнь и счастье снова придется проливать кровь. Заходите на сайт audiofy.ru, кидайте любой текст в форму и через несколько минут получайте аудиокнигу этим голосом или любым другим с помощью искусственного интеллекта.